повестке дня рыба. Будем делать лодочки. Делать будем с болгарским перцем 3 видов: красный, желтый и оранжевый. Овощи мы предварительно запечем, так как на улице зима, температуру урегулировать в костре очень трудно, поэтому будем делать с готовыми уже перцами. Выкладываем перцы, они у нас пропекутся, почистим, нарежем на кусочки и будем добавлять в нашу рыбку. Вскрываем нашу рыбу по хребту, извлекаем кости, все внутренности. Вырезаем позвоночную кость с реберными. Нам нужно чистое филе. Надрезаем здесь, здесь и достаем. Рыбку обязательно подсаливаем. И ждем, когда приготовятся наши овощи. Пока у нас запечутся овощи, попьем чайку. Чай у нас сегодня ягоды шиповника и обычный черный байховый. Так, итак, добавляем масло. Масла у нас надо, чтобы было много, так как рыба пресная, сухая. Ну, для поднятия жирового баланса обязательно добавляем сливочное масло. Масла у нас надо, чтобы было много, так как рыба. Итак, формируем нашу лодочку из рыбы. Сейчас подворачиваем бортики. С этой стороны зажимаем. Зажимаем с этой стороны. Тем же самым способом формируем вторую лодочку. Сейчас достанем их, почистим. Смотрите, перчик готов. Эти огарочки сейчас со шкуркой хорошо будут отходить. Они нам не нужны. А все остальное добавим в рыбку. Смотрите, как хорошо отходит обгоревшая шкурка, кожица.
Промываем. Всяких черных остатков. И начинаем нарезать кубиком, полоской, как угодно. Это не принципиально. Перерубать в небольшой фарш, крупнозернистый. Примерно такой фракции нам нужна наша начинка для рыбки. Берем наш фарш и будем закладывать в рыбку. Вот такая красота у нас получается. Перчик печеный, масло, рыбка. Рыба у нас сегодня благородной породы. Это голец. Закладываем рыбу. Угли у нас готовы. Немного подостыли. Ну, самое время закинуть рыбку. Большой огонь нам не нужен. Рыба сгорит. Потом будем следить, чтобы внутри ничего не разгоралось. Немного сверху решили разжечь, чтобы запекалось. На улице все-таки холодно. Температуру, как я уже говорил, трудно отрегулировать, чтобы и там одинаково было. Поэтому решили подпалить немного сверху. Сделали крышечку из фольги. Ну, сейчас буквально 5-7 минут, не более. И будет рыбка у нас готова. В принципе, рыбка готова. Масло еще немного сейчас подрастопится. Можно будет кушать. Рыба однозначно готова. Красота. Ну, всем приятного аппетита. В следующий раз снимем что-нибудь новенького. У нас начиночка, тарелочка.